Добрый день, шановные господарства, вы на моем канале CommentBuy. С вами поговорю о проблеме, с которой столкнулись мы, с которой сталкиваетесь вы и будете сталкиваться, поэтому вы никуда не денетесь. С чем она связана? Вы, как заказчик, решили себе построить дом. Нормальная идея, когда вы обращаетесь в одну организацию. Супер идея, никаких вопросов нету. Я тоже хотел так себе построить, чтобы обратился к одним, они все сделали и все на это. Но нет, так не будет. Это все выдумки. Это больше фантазии, наверное, вот так. Это из той серии про молочные берега. А по реальности все получается по-другому. Но в данной ситуации, на этом объекте, закрывали все вопросы именно одна организация через каких-то строителей. Конечно, это не ее были строители. Конечно, они обращались к подряду. Конечно, архитектор, который взялся за строительство этого дома, это, вернее, архитектурно-строительная организация, они взялись за строительство этого дома и полностью вели его под ключ. В итоге человеку поставили каминную топку, ее запустили, и она эксплуатировалась пару раз, когда проводились отделочные работы. Уже чистовая работа уже проводилась, и топку затопили. И что произошло с топкой? А топка лопнула. Топка лопнула. Увы. Потому что есть элементарные вещи, которые надо знать. Первое – это открыть инструкцию и почитать, какой объем воздуха необходим для конвекции воздуха. Есть печные топки, но это другой разговор, это другая тема. И цена там другая у печных топок. А у топок, которые обычно среднебюджетные, то у них, конечно, есть конвекция воздуха, подача воздуха и выход воздуха, который необходим для того, чтобы топка не перегревалась. Как топка происходит перегрев топки, она лопается. На данном объекте так и произошло. Здесь, когда делала одна архитектурная компания, не знаю, может быть, даже размещу ее контакты, потому что такой наглости людей я даже ни разу не встречал. Кто подписан на мой канал, тот видел, как я задавал вопрос о том, правильно ли установлен вот этот вот камин. Никаких прочистых карманов нету. Заказчику говорю, решайте вопрос с подачей воздуха с архитектором, который вам делал камин. Он мне в наглую говорил о том, что здесь есть подача воздуха. Я говорю, ее нету, а он мне в наглую врет. Я такой первый раз вообще встречаю. Но говорю, честно, у меня такое чувство, что человек просто перекурил травы. И вообще, я просто в шоке. За 10 лет работы мне первый раз такое было, что человек тебе в глаза прямо врет. Я этот вопрос сказал заказчику, решайте с подачей воздуха. Сказал, все, мы сами решим, все отлично, все сделаем. Я приехал сюда через полгода. Так получилось, что все равно заказчик полгода перерыв взял. Что здесь сделано? Ничего в итоге не сделали. Вернее, сделали то, что практически ничего. Приехали и сделали вот такое вот отверстие для подачи воздуха. Оно 50 на 60. Вот для этой топки. Эта топка, если я не ошибаюсь, 14 киловаттка. Представляете? И на этом объекте эта топка была такая же топка, которая лопнула. Лопнула топка. 2 раза потопилась, и она лопнула. И я не знаю, как такое вообще возможно. Меня иногда просто вот в ступор такие вот моменты приводят, когда выходит топка, либо что-то ломается, и снова же строители, ну извините меня, строители, но это так, делают то же самое, не думая о том, из-за чего, не найдя причину, по какой причине она треснула, что с ней случилось. Поэтому сейчас будем внизу вырезаться, потому что лицевую часть трогать не будем. Помимо того, что сделаем подачу воздуха, внизу мы также вырежем еще отверстие для воздуха, для горения, потому что здесь все законопатено, воздух вообще не поступает, поэтому сделаем. Воздух будет поступать из шахты для горения, для камина. И плюс еще вот эти вот отверстия мы вырежем, поставим сюда решетки побольше с одной стороны и со второй стороны. И еще поставим один щелевик. Вот, ну, на то, что вот мы можем сделать, сделаем. Вот сюда поставим еще один щелевик метровый 90 на метр, для того, чтобы воздух забрать. Поэтому я видео и показываю это, чтобы вы, как потребитель, не наступали на грабли. Ну, не знаете, ну зачем вы лезете, либо ну, думайте, что вы делаете. Поэтому я не знаю, когда вскрытие сейчас, когда начнем вскрывать, что там внутри, какая толщина кирпича. Я этого ничего не знаю. Заказчик тоже ничего не знает. Архитектор врун, он тем более не знает. Ну, к сожалению, так.
Бывает такое. Дай бог, чтобы вам, друзья, везло именно со строителями. Потому что я сейчас сталкиваюсь, много-много очень вопросов, много, друзья, вопросов. Поэтому, ну, единственное, что я понял, что каждый должен заниматься своим делом. Каминщик занимается камином. Установщик дымоходов занимается установкой дымоходов. Штукатур занимается штукатурной работой. Плиточник – плитка. Вот это я понял. Это, скорее всего, урок будет для людей, которые строятся и хотят обратиться в одну организацию. Вы должны понимать, что молочных берегов, шоколадных берегов с молочными реками, вернее, с данным этапе развития в Восточной Европе нету. Не может одна организация закрыть все вопросы строителя. Ну как бы вы этого не хотели? Не может. Вопрос. Строительная организация может обращаться к подрядным организациям, к профессионалам. Они могут это делать. И мы также работаем. Но одно но. На профессионалах строительная организация не зарабатывает. Потому что профессионалы не делают зазор на именно по работе для того, чтобы так называемый откат сделать. Но строительная организация, она хочет откат. Вот в чем вопрос. А чтобы был откат, то они нанимают либо низкоквалифицированных профессионалов, вот зарядил, низкоквалифицированных профессионалов, и людей, которые не связаны с дымоходами либо с каминами, нанимают, которые сказали, да, мы можем. И грубо, если эта работа стоила у меня, цифра с потолка $300, то у них она будет $150 стоить, а $150 строитель положит себе. Строительная организация. Вот как это работает. Поэтому делайте выводы, дамы и господа. Ну а с вами был Дмитрий Михайлов, Комментбай. До новых встреч. Пока.